Всех приветствую! В этом видео я расскажу, как сформировать помидоры для большого урожая. Чтобы иметь крепкие, здоровые урожайные растения, которые будут давать крупные плоды, нужно сделать одну важную работу, а именно убрать лишние пасынки. Как только помидоры вырастают до высоты подвязывания, а иногда и раньше, у них начинают расти пасынки, как в нашем случае. Пасынки – это отростки, которые появляются в месте отделения листа от стебля. Они могут расти бесконтрольно, тем самым снижать вентилируемость куста, забирать много сил у растения, снижая качество урожая. Лучше всего сразу удалять пасынки еще в маленьком состоянии, как только они появляются. Пасынки легко ломаются, их довольно просто убрать руками без каких-либо инструментов. Для этого ухватите его у основания руками и просто потяните его в бок. Он сразу же обломится. Однако зеленый пигмент помидор плохо отмывается, поэтому лучше данную процедуру делать в перчатках. Пасынковать лучше в сухую солнечную погоду в первой половине дня, для того чтобы все раны могли затянуться и в них не попала инфекция. Обратите внимание, что новые пасынки растут очень быстро, поэтому нужно регулярно раз в 3-5 дней рассматривать кусты и выбирать новые ненужные пасынки. Выполняя данную процедуру, вы также можете удалить нижние листья у помидор, которые соприкасаются с землей. Ни один лист не должен соприкасаться с почвой. Если соприкасается пол листа, лучше убрать половину, нежели целый лист, так как сейчас помидоры на начальном этапе роста каждый лист важен. Высокорослые помидоры могут вырастать до 2-метровой высоты и даже больше. Их можно формировать в 1, 2 или 3 ствола. Если вы оставляете один ствол у томатов, тогда у вас будут помидоры более крупными и начнут они раньше зреть. Если вы будете формировать в 2-3 ствола, кистей на кусте будет больше, но помидоры будут более мелкими, однако урожайность куста будет выше. Мы формируем обычно в 2 ствола. Так куст дает хорошее количество крупных плодов. У нас помидоры пока невысокие. Вот-вот первая кисть начнет цвести, однако их уже нужно начинать формировать. Чтобы сформировать 2 ствола, оставляем самый сильный пасынок, который находится перед первой сформированной кистью. Его мы не трогаем, а все остальные пасынки, которые растут ниже, мы убираем. Пасынки, которые выросли на 8-10 см, вы можете поставить в воду, чтобы они пустили корни. Затем можете посадить в землю. В воду можете добавить немного угля, так корни появятся быстрее и пасынок точно не загниет. Среднерослые помидоры вырастают до 1 метра 20 сантиметров, иногда до 1,5 метра. Такие помидоры формируют в 2, 3, 4 ствола, а кто-то даже в 5 стволов. Если вы оставите один ствол, урожая будет немного. Мы формируем обычно в 3 ствола. Оставляем сильный пасынок под первой кистью и оставляем еще один сильный пасынок, который находится внизу куста. Если вы хотите 4-5 ствол, тогда оставляйте еще другие крепкие пасынки, которые растут внизу, а остальные все убирайте. Обратите внимание, что чем больше вы оставите пасынков, тем урожайность куста будет больше. Однако кусту нужно будет больше питания, больше места и вентилируемость куста будет хуже. Тем самым он будет больше подвержен болезням. Низкорослые помидоры вырастают в высоту до 50 см. На них также вырастают пасынки. Однако в пасынковании и подвязке они, как правило, не нуждаются. Вы можете удалить один пасынок под первой кистью для лучшей воздухопроницаемости куста. Также не забудьте замульчировать почву под помидорами. Это будет способствовать меньшему испарению влаги и защищать растения от болезней. Для этого можно использовать, например, самую доступную скошенную траву или солому. Мульча будет повышать также температуру почвы, предотвращать рост сорняков и сократить количество поливов. Все это приведет к лучшему росту растений, более раннему урожаю и более крупной урожайности. Надеюсь, для вас данная информация была полезной, и не забудьте поставить лайк и подписаться на канал. Также подписывайтесь на канал на Яндекс.Дзене, ссылку вы найдете в конце этого видео или в описании.